Bonjour, salut, ça va? Je m'appelle Люси. И это 5 минут французского с Люси. Тема сегодняшнего урока – les nationalités, национальности. Мы сегодня будем говорить о прилагательных в мужском и в женском роде, которые обозначают национальности. Итак, основные правила следующие. Если у вас прилагательное в мужском роде заканчивается на «э», то в женском роде ничего не меняется. То есть форма прилагательного будет и для мужского, и для женского рода одинаковая. Это в случае как раз таки с нашей с вами национальностью. Russe. Что мы видим на конце? Значит, по нашему правилу ничего не меняется. И для женского рода будет тоже russe. Повторите за мной, но кончик языка вы ставите на нижние звуки и округляете ротик, как будто вы пьете из соломинки коктейль какой-нибудь молочный, и тянете russe, russe, чтобы не было руsse, потому что руsse это рыжие, да, мы с вами не рыжие, а русские все-таки. Продолжаем дальше. Belge, бельгиец, belge. Если у вас есть значит ничего не происходит в женском роде, поэтому форма одна и та же. Повторяем за мной. Belge, молодцы. Russe, молодцы. Дальше, если у вас прилагательное заканчивается на согласную, вы добавляете буковку Сразу предупреждаю, в каких-то случаях произношение не будет меняться, да, то есть только орфографически у нас меняется, в каких-то случаях фонетика меняется, произношение будет разное. Слушаем внимательно. Итак, français у нас заканчивается на «с», мы прибавляем и что получается? Française, français, française. Слышим, да, прилетает пчелка, наш звук «з», française. Молодцы. Дальше. Américain, на конце согласно, значит прибавляем получается américaine. Произношение меняется. Еще раз. Américain, носовой звук américaine. Молодцы. И последний пример. Espagnol. L на конце. Мы также добавляем но произношение меняться не будет. Espagnol. Espagnol. Мальчик. Espagnol. Девочка. Испанец, испанка. Да? Дальше. Если у вас прилагательное заканчивается на «эн», носовой звук «он», а носовой, то переходит в дубль «н», Итак. Coréen, coréen, носовой звук «коréenne», coréenne. Нос у нас уходит, да? Coréen, coréenne. Canadien, носовой «н», canadien, canadienne. Тоже носовой звук уходит. Получается чистый «н». Canadien, canadienne. Молодцы. У нас, конечно же, в французском языке не без исключений. У нас есть два прилагательных грек, grec, заканчивается на «с». Согласно у нас звук, да, но мы прибавляем с вами «q», Произношение не меняется. Grec, grec. Дальше. Турок, тюрки и тюрки. Также мы с вами что делаем? Не просто прибавляем, а прибавляем «q», тюрки. Но обращаю ваше внимание, если в слове греки мы сохраняем «с» и прибавляем «q», то в слове тюрки мы убираем буковку «с» и ставим «q», Давайте еще раз повторим все национальности, которые мы записали. Итак, я сперва читаю для мужского рода, потом для женского. Ну, в паре, да? Итак, russe, russe, belge, belge, français, française, américain, américaine, espagnol, espagnol, coréen, coréenne, canadien, canadienne, grec, grec, turc, turc. Теперь с вами давайте вспомним глагол «être», который нам с вами пригодится, чтобы сказать свою национальность. Я надеюсь, что вы глагол «être» знаете, вернее помните, потому что, если вы смотрите мои уроки, вначале мы говорили о глаголе «être», глагол «быть», то есть я являюсь какой? Русской, ты являешься американцем и так далее. Je suis, par exemple, je suis italien. Я итальянец. Je suis italien.
Je suis italien. Я итальянец. Давайте тут же возьмем глагол parler, говорить. Я говорю по-итальянски. Je parle italien. Я говорю по-итальянски. Je parle italien. Je suis italien. Je parle italien. Elle est française. Elle est française. Elle parle français. Все языки это будут мужского рода. Le français, l'anglais, l'italien, le russe, l'espagnol, etc. Надеюсь, что вам это видео помогло. Пишите свои комментарии, предложения, пожелания, вопросы, возможно. И подписывайтесь на мой канал. Это был 5 минут французского. Au revoir, à bientôt. Bonne journée. А теперь тренировка. Перед вами лист национальностей в мужском и женском роде. Я сейчас буду их читать. Вы слушайте и повторяйте. Russe, russe. Espagnol, espagnol. Allemand, allemande. Coréen, coréenne. Canadien, canadienne. Autrichien, autrichienne. Américain, américaine. Mexicain, mexicaine. Suédois, suédoise. Chinois, chinoise. Français, française. Portugais, portugaise. Italien, italienne.